Канал «Предприниматель Инфо». Декларация по УСН 2020-2021. Срок сдачи и правила заполнения. Все предприниматели и компании на УСН обязаны ежегодно сдавать декларацию. В случаях, когда деятельность не велась, декларация также сдается, только несколько в ином формате. В этом видео вы узнаете о правилах заполнения, сроках сдачи и ответственности за ошибки или несвоевременную сдачу отчетности. А под видео в описании вы можете бесплатно скачать бланк и образец для заполнения. Декларация по УСН за 2020-2021 года. Друзья, не забудьте поставить лайк и подписаться на этот канал. Вас ждет много интересных видео-новостей из мира финансов, бухгалтерии, права, кадрового дела и изменений законодательства. Декларация по УСН за 2020-2021 года должна быть сдана по форме, которая была утверждена в 2016 году. Перед тем, как начать заполнение, нужно подготовить необходимые для этого сведения: размер полученных доходов за 2020 год для объекта налогообложения доходы и сумма расходов для объекта налогообложения доходы минус расходы, сумма страховых взносов, пособий и сборов, которые были уплачены, сумма уплаченных авансовых платежей. Скачать бланк декларации по УСН 2020 года в формате Excel и образец заполнения вы можете под видео в описании. Срок сдачи декларации по УСН организациями ИИП за 2020 год. Декларация по УСН сдается один раз в год после того, как завершится налоговый период. Ежеквартальная отчетность для этого спецрежима не требуется, при этом обязательно уплата авансовых платежей. Сдать декларацию за 2020 год необходимо не позднее 30 апреля 2021 года для ИП и 31 марта 2021 года для обществ с ограниченной ответственностью. Если последний день сдачи декларации выпадает на выходной, он переносится на следующий за ним рабочий день. За 2021 год декларацию необходимо будет сдать до 3 мая 2022 года для ИП и до 31 марта 2022 года для обществ с ограниченной ответственностью. Сроки уплаты налога и авансовых платежей при УСН. Авансовые платежи необходимо оплачивать один раз в квартал. Сделать это необходимо до 25 числа месяца, следующего за отчетным кварталом. Например, если авансовый платеж вносится за первый квартал текущего года, его необходимо внести до 25 апреля. Сам налог должен быть уплачен до 31 марта для организаций и до 30 апреля для индивидуальных предпринимателей. Основные правила заполнения налоговой декларации по УСН. Первое. Заполняя декларацию, необходимо указать суммы авансовых платежей, которые должны были быть внесены, а не те, которые фактически уплачены. При этом страховые взносы отражаются по фактически уплаченным суммам. Второе. Декларация составлена таким образом, чтобы ее могли заполнить все плательщики УСН, независимо от объекта налогообложения. Третье. Раздел 3 необходимо заполнять только в случаях, когда было получено имущество, работы или услуги в рамках благотворительной деятельности, целевого поступления или финансирования. Четвертое. Все суммы должны быть указаны в целых рублях с учетом правил округления. Пятое. Все строки необходимо заполнять с первой ячейки. Если ячейки остались пустыми, в них необходимо поставить прочерк. Шестое. Суммы, равные нулю, не указываются. Вместо этого ставится прочерк. Седьмое. Каждая страница должна быть пронумерована, при этом необходимо распечатать только те страницы, которые подходят для вашего объекта налогообложения. Порядок заполнения декларации по УСН «Доходы минус расходы» за 2020 год. В декларации обязательно заполнение следующих разделов: титульный лист, раздел 1.2, раздел 2.2, раздел 3 заполняется только некоммерческими организациями.
Скачать образец декларации УСН «Доходы минус расходы» вы можете под видео в описании. Порядок заполнения декларации по УСН «Доходы» за 2020 год. Если объектом налогообложения являются доходы, к заполнению обязательны: титульный лист, раздел 2.1.1, раздел 1.1, раздел 3 также заполняется только некоммерческими организациями, а раздел 2.1.2 – плательщиками торгового сбора. Скачать образец декларации по УСН «Доходы» можно под видео в описании. Порядок заполнения декларации по УСН для ИП за 2020 год. Индивидуальные предприниматели заполняют декларацию с такими же условиями, если объект налогообложения доходы в декларации заполняются: титульный лист, раздел 2.1.1, раздел 1.1. Если объектом налогообложения выбран доходы минус расходы, заполняются титульный лист, раздел 1.2 и раздел 2.2. Инструкция по заполнению декларации. Заполнение декларации требует соблюдения некоторых важных моментов. Рассмотрим их более подробно. Титульный лист. На титульном листе необходимо указать ИНН, КПП для обществ с ограниченной ответственностью, номер корректировки. Если декларация сдается впервые за налоговый период, ставится 0. Если исправляется первый раз – 1. Если исправляется второй раз – 2. Код налогового периода. 34 для декларации по итогам года, 50 – ликвидация предприятия, 95 – при переходе на другой спецрежим, 96 при завершении деятельности УСН. Отчетный год. Код ИФНС, куда будет подаваться декларация. В поле по месту нахождения необходимо указать 120 для индивидуальных предпринимателей и 210 для организаций. Фамилия, имя, отчество, АКВЭД, контактная информация. Раздел 1.1 для объекта налогообложения доходы. Здесь необходимо заполнить следующие строки. 010. Указывается код ОКТМО в соответствии с местом жительства предпринимателя или местом нахождения ООО. В случаях, когда они изменялись в течение года, необходимо заполнить строки 030, 060 и 090. 020. Если торговый сбор не платится, расчет производится по формуле строка 130 минус строка 140. Если результат больше нуля, нужно указать получившуюся сумму. Если торговый сбор платится, формула выглядит следующим образом: строка 130 минус строка 140 минус строка 160. Сумма указывается также, если она выше нуля. 0,40. Для всех, кто не платит торговый сбор, формула расчета выглядит так: строка 131 минус строка 141 минус строка 0,20. При результате больше нуля указывается получившаяся сумма. Если результат отрицательный, ставится прочерк, а значение указывается в строке 0,50 без знака минус. Плательщики торгового сбора производят расчет по формуле: строка 131 минус строка 141 минус строка 161 минус строка 0,20. Получившиеся результаты указываются аналогичным способом. 0,70. Плательщики торгового сбора производят расчет по формуле: строка 132 минус строка 142 минус строка 162 минус строка 0,20 минус строка 0,40 плюс строка 0,50. Отрицательный результат указывается в строке 0,80. Если торговый сбор не платится, расчет производится по формуле: строка 132 минус строка 142 минус строка 0,20 минус строка 0,40 плюс строка 0,50. 100. Плательщики торгового сбора используют формулу: строка 133 минус строка 143 минус строка 163 минус строка 0,20 минус строка 0,40 плюс строка 0,50
минус строка 0,70 плюс строка 0,80. Если результат отрицательный, он записывается в строку 110. Если торговый сбор не уплачивается, формула выглядит следующим образом. Строка 133 минус строка 143 минус строка 0,20 минус строка 0,40 плюс строка 0,50 минус строка 0,70 плюс строка 0,80. Раздел 1.2 для объекта налогообложения доходы минус расходы. Заполняются следующие строки. 0.10. Указывается код ОКТМО в соответствии с местом жительства предпринимателя или местонахождения ООО. В случаях, когда они изменялись в течение года, необходимо заполнить строки 0.30, 0.60 и 0.90. 0.20. Указываются данные из строки 270. 0.40. Необходимо произвести расчет по формуле. Строка 271 минус строка 0,20, после чего указывается размер авансового платежа за 6 месяцев. Если результат имеет отрицательное значение, он указывается в строке 0,50. 0,70. Значение рассчитывается по формуле. Строка 272 минус строка 0,20 минус строка 0,40 плюс строка 0,50. Таким образом, получается сумма авансового платежа за 9 месяцев. Если результат получился отрицательным, он указывается в строке 0,80. 100. Рассчитывается сумма налога по формуле. Строка 273 минус строка 0,20 минус строка 0,40 плюс строка 0,50 минус строка 70 плюс строка 0,80. Если результат отрицательный, он указывается в строке 110. 120. 120 заполняется только в случаях, когда значение строки 280 больше, чем значение строки 273. Расчет производится по формуле. Строка 280 минус строка 0,20 минус строка 0,40 плюс строка 0,50 минус строка 0,70 плюс строка 0,80. В случае, если результат получился отрицательным, его необходимо указать в строке 110. Раздел 2.1.1 для объекта налогообложения доходы. В этом разделе заполняются следующие строки. 102. При наличии наемных работников ставится 1. Если работали без сотрудников – 2. 110, 113. Сумма доходов нарастающим итогом. За первый квартал, полугодие, 9 месяцев и год. 120, 123. Налоговая ставка нарастающим итогом. 130, 133. Расчет и указание авансовых платежей и налога за год нарастающим итогом. 140, 143. Сумма налогового вычета нарастающим итогом. Раздел 2.1.2 для объекта налогообложения доходы с торговым сбором. Этот раздел состоит из 2 листов и заполняется только плательщиками торгового сбора. Первый лист раздела 2.1.2. Первый лист раздела заполняется аналогично разделу 2.1.1. Второй лист раздела 2.1.2. Во втором листе раздела необходимо заполнить строки 150-153, суммы уплаченного торгового сбора нарастающим итогом, 160-163, сумму уплаченных торговых сборов, которые уменьшают авансовые платежи и налог. Раздел 2.2 для объекта налогообложения доходы минус расходы. Заполняются следующие строки. 210-213. Сумма доходов нарастающим итогом. 220-223. Сумма расходов нарастающим итогом. 230. Заполняется при наличии убытков за предыдущие годы. Необходимо указать сумму, на которую хотите уменьшить налоговую базу. 240-243. Налоговая база нарастающим итогом. 250-253. Сумма убытков. Заполняется в случае, если в строках 240-243 были отрицательные значения.
260-263 – налоговая ставка, 270-273 – произведение налоговой базы, 280 – необходимо провести расчет по формуле строка 213 умноженное на 1 и разделенное на 100. После этого указывается минимальный налог. Раздел 3. Этот раздел необходимо заполнять только тем, кто получал имущество, включая денежные средства, в рамках благотворительной деятельности, целевых поступлений или финансирования. Способ предоставления декларации по УСН. Предоставить декларацию можно тремя способами. Первый – в бумажном формате лично или через доверенное лицо. Второй – Почтой России с описью вложения. Обязательно нужно сохранить квитанцию. Дата отправления будет считаться датой сдачи декларации. Третий – в электронном виде с помощью оператора электронного документа оборота или сервиса на официальном сайте налоговой службы. Место предоставления декларации по УСН. Индивидуальные предприниматели сдают декларацию по месту жительства, а общество с ограниченной ответственностью – по юридическому адресу главного офиса. Минимальный налог при УСН. Это понятие применяется к плательщикам УСН с объектом налогообложения доходы минус расходы. Эта сумма подлежит уплате в обязательном порядке. Исключением являются индивидуальные предприниматели, которые могут применить ставку 0% в соответствии с пунктом 4 статьи 346.20 Налогового кодекса Российской Федерации, второй абзац. Нулевая декларация по УСН. В случае, если требуется подать нулевую декларацию с объектом налогообложения доходы, заполняются титульный лист в разделе 1.1 строки 010, 030, 060 и 090, в разделе 2.1.1 строка 102. Если объектом налогообложения выбран доходы минус расходы, заполняются титульный лист в разделе 1.2 строки 010, 030, 060 и 090, в разделе 2.2 строки 260, 263. Единая упрощенная декларация по УСН. При соблюдении определенных условий плательщик УСН имеет право на предоставление упрощенной декларации. Для этого необходимо отсутствие движения денежных средств на банковских счетах и в кассе, отсутствие объектов налогообложения по одному или нескольким налогам. Зачастую такая ситуация может быть у тех, кто не осуществляет предпринимательскую деятельность, а соответственно не имеет доходов и расходов. Ответственность и штрафы за несвоевременную сдачу декларации по УСН. Если декларация была сдана несвоевременно, могут быть наложены штрафные санкции в размере 1000 рублей, если налог был уплачен, и 5% от суммы налога за каждый полный и неполный месяц просрочки, если налог не уплатили. Друзья, поддержите канал Предприниматель.Инфо, подпишитесь и поставьте лайк. Впереди много интересного. До встречи! Также, если у вас возникло острое желание высказаться об увиденном и услышанном, не сдерживайте себя.